С 15 по 17 июня на базе санатория «Дальняя дача» состоялся 20-й Всероссийский Божовский фестиваль народного творчества, который прошел под патронатом губернатора Челябинской области. В программе трех дней работы фестиваля одновременно на четырех сценических площадках демонстрировали свои творческие достижения коллективы со всей Челябинской области, Уральского региона, стран ближнего и дальнего зарубежья. Низепетровский район представляла большая делегация в составе народного фольклорного ансамбля «Лейсан» села Аросла. Ансамбль народной песни Берегиня, районного дома, культуры и мастера декоративно-прикладного творчества с города и района. Первый день заезда, регистрации и размещения участников фестиваля на мастеров легла нелегкая задача – смонтировать выставочную экспозицию, организовать свое пространство для оценки компетентного жюри программы «Мастеровая слобода». Изготовленный в преддверии юбилейного дня города Низепетровска баннер с съемкой надписью «В каждом человеке живет мастер» на Божовском фестивале стал логическим продолжением представленных на нашей экспозиции изделий из бересты, дерева, глины, плетеных корзин из черемухового прута, разнообразного женского рукоделия, вязаных, вышитых тканых изделий и многочисленных вариантов аксессуаров, одежды и обуви из войлока. Самым насыщенным стал второй день фестиваля. На площадке «Мастеровая Слобода» работа началась с 10 утра и закончилась в половине 11 вечера. Наши мастера приняли участие в презентации творческих мастерских. В конкурсе мастерства по женскому рукоделию «Домашний очаг» провели мастер-классы по различным видам творчества. В этом году программа «Подмастерье в гостях у мастера» собрала немалое количество участников. В данной конкурсной программе Низи Петрос представили Наталья Рунова, Волока Ольга Голубовская, Глина, Людмила Захарова, Береста и Татьяна Шукшина, куклы обереги. В то же время в конкурсе традиционного и авторского костюма «Что к лицу, то и красит» ансамбль народной песни «Берегиня» районного дома культуры продемонстрировал авторскую коллекцию костюмов, изготовленную Татьяной Шукшиной. Возшествуют вершины, молодцы, не девиц росты, а за шахмук их вершины. Да ведь полный поворота. А чего же не поворота? Стагин это коллективный, Бердина, Умарзаян, Лисан, да просто. Удачи вам, не девиц через полчаса все та же Татьяна Шукшина уже принимала участие в следующем конкурсе по женскому рукоделию «Домашний очаг». А в это время полным ходом проходили мастер-классы Потеряевой Галины из деревни Нестерева по вышивке, Самсидиновой Зульфии из села Росланова по бисероплетению и Салиха Хатаова по изготовлению корзин из черемухового пурта. Все наши мастера за свою плодотворную работу были номинированы дипломами 20-го Всероссийского Бажовского фестиваля, а Салих Хатавович Хатавов – дипломом лауреата и ценным подарком. Организаторы фестиваля отметили его как самого старейшего мастера Башовского фестиваля, его уникальность и верность традициям. Ансамбль народной песни «Берегини» в течение второго дня фестиваля выступил на двух сценических площадках. Самым волнительным стало выступление на главной сцене Малахитовой хоромы в вечерней программе «Окно в Европу». По задумке организаторов фестиваля, эта программа предполагала исполнение хитов зарубежной эстрады 60-80-х годов коллективами народной песни на английском языке. Вообще на фестиваль нужно приезжать, нужно смотреть, нужно видеть, что там происходит. И вот даже в течение трех дней вот эта насыщенная программа, трехдневная, вот физически не успеваешь абсолютно посмотреть нигде. просто так получается, что мы работаем на своей площадке, татары башкирского уральского поселения на своей, то есть народные хоры где-то на своей, то есть потом уже, уже задним числом через фотографии смотришь, а вот здесь вот не видел, вот здесь вот не успел посмотреть. Но реально в трех местах смотреть одновременно. Но эмоций осталось множество, множество, только положительные. То есть каждым годом фестиваль бывает более качественный, усиливаются, скажем так, жесткие условия, более серьезные отношения. То есть и мнение вот этой жюри становится более таким вот требовательным к участникам. Открывали данную программу наши арослановские бабушки, которые, по мнению многочисленной публики, могли бы дать фору бабушкам бурановским. Свою песенную композицию народный ансамбль «Лисан» исполнил не только на английском, но и на родном татарском, а уже затем на русском. А если принять к сведению, что произошла замена программ и выступление рослановских певиц было сразу после ансамбля «Ариэль», то можно только представить, какое количество зрителей было разогрето перед выходом Незипетровцев на сцену. В программе «Хранители обычаев Урала» уральского поселения прошла программа национальных коллективов и гала-концерт победителей регионального фестиваля тюркских народов «Уралы», а также конкурс обрядов и жилищ, в которых приняли участие фольклорный ансамбль «Лейсан» руководитель Роза Мухарамова татаро башкирский коллектив Умыр Заясила Ункурда и Руфан Хасанов с деревни Аптрякова, ставший в очередной раз дипломатом Бажовского фестиваля. Описание событий трех дней фестиваля не сможет уложиться в короткий репортаж. На фестиваль надо просто приезжать и вникать в каждый его уголок, впитывать каждый его быстротечный и яркий момент. А когда все видишь вживую, реально осознаешь, какие наши люди талантливые, испытываешь. Анатолий Устинкин, Дмитрий Морозкин, Екатерина Судакова, Валентина Ваганова, Людмила Захарова, Незипетровский контур.